Друзі, давайте подякуємо ще раз гурту за назвою Take Five, членом якого є аспірант нашої кафедри, випускник останнього року випуску. Сподіваюся, що правильно сказати крайнього. Тарас Юрійович Сліпець! А це слово представляється первому випуску кафедри. Випуску 1970. Я того року. Прошу. Гучніше лопатки, друзі. Группа ПМА 1, 2, 3 приветствует вас на этом празднике. Вот. Имени... я долго говорить не буду. Я вручу, прочту свое стихотворение как член спилки письменников Украины, вот. ну и руководитель центра моделирования на АНТК имени Антонов. Я хочу прочесть письмо посвященное 40-летию всех нас. ПМА 1, 2, Нет. я думаю. нужен. Я могу говорить без микрофона, будет громко. Чуть -чуть. Начало это ведь всему основа, и от него отсчет ведут дела. Как в Библии, в начале было слово, а кафедра в начале не была. Но мы на ПМА мы поступали, и как нам быть на этой высоте? Поступили. И как нам быть на этой высоте? Да просто. Мы подкидышами были. Нас приютила кафедра ВТ. Она в студенты нас определила, ведь первокурсик это не студент. Она нас ругала и хвалила. И ставила на нас эксперимент. Нас на черталке, как и всех учили. Нам то и выдавали в трех частях. Мы профиль инженерный получили. Во всех, как говорится, плоскостях. И кафедра ни в чем не виновата. Никто на ней не знал, как с нами быть. И даже муки-муки Сопромата нам до конца пришлось тогда испить. А математики свою внедряли веру. И тут пришлось нам сильно покорпеть в предельных теоремах теор-вера. В отображениях ТФКП здесь было, с чем нам умным повозиться, Участь наук, царицы ремеслу. Нам с Белманом пришлось пойти на принцип в родном северо-западном углу. И в предикатах мы не заблудились, и с Тюрингом мы мирно разошлись. По тропам графов славно побродили, по алгоритмам Маркова прошлись, Остав постарше, мы заговорили На новых программистских языках. Фартран, Кабол, пель один, парили, Тогда на зарубежных облаках. Работали на них почти в приглядку. Джермен, Ларен, зная наизусть, А вот на деле делали отладку. Мы в кодах. Стоп, регистр, запись, пуск. От Минска и Днепро и до планшетов. Все повидали, все постичь сумели. Творили мы великие сюжеты в компьютерном любимом нашем деле. И нас страна без счета принимала. Маршалы шли, выпускников полки. От доса до винды был путь немалый. А далее пойдут ученики. Мы молоды душой, и сук наш порох и творческий порыв наш не иссяк, ведь нашей кафедре всего лишь 40, хоть первым самим ее за 60. группы Take Five прозвучала неспроста, ведь прямо сейчас на ваших глазах сбудутся мечты нескольких студентов. Мы переходим к такому долгожданному событию – розыгрышу шар. Шаловни, друзья, спочатку с, с нагоды 40 речья кафедры прикладной математики пропонувалось разыграть 40 шар. Но в действительности чуть-чуть меньше. Итак, первое <свеч> а, Дисциплина, математический анализ. Преподаватель Олег Романович Чертов. Итак, Олег Романович дает возможность выигравшему студенту не учить 40 экзаменационных билетов. Вопросов, извините. шара, ведь <свеч> координации горло студентов, правда ли? Действительно, но тем не менее запускайте шарокрон. Шарокрон? <реш> шарокрон. Це Микита Сергійович Великанов, студент першого курсу. Наступну шару нам запропонувала люб'язно ще одна наша нещодавня лауреатка в номінації про коня і на коня. Номінація. Друзі, шара така, 40 разів на заліку студент може замінити білет. Да нет, а що делать, якщо буде всего лишь один екзамінаційний білет? Маргарита, повір мені, досвід показує, що свіжим оком подивитися на той самий білет буває дуже корисно. Запускай.